Всем приветик, давно не виделись. Особо у меня нет никаких новостей, поэтому мы просто можем начать видео. Но не забываем про телеграм-канал, ссылка в описании, подписываться и на этот канал и поставить лайк, пожалуйста. Ну а мы начинаем видео. Приятного просмотра. Короче, как вы и поняли, сегодня мы с Чихарой будем детьми, и будем что-нибудь делать, поэтому превращаемся в мелких. Ну а теперь мы идем за игрушками, потому что игрушки это кайф. Этот автомат чисто на удачу, поэтому будем только гадать, что нам попадет. Я очень сильно хочу, чтобы попалась кошечка с серенькими ушками, для Чихару. С первого раза попалась. Даем Чихаре и будем ждать мою золотую серединку. Тебе нравится? Конечно, думаю, они похожи на серенькие ушки, которые я ношу. Думаю так же, но мы продолжаем играть дальше. Открываем. Но он особо на меня не похож, поэтому идем дальше. Что в следующем? Наука как статуэтка, а не игрушка, поэтому надеемся на следующую. Но он похож на меня чуть-чуть, но не идеал. Убираем. Даже игрушки от меня убегают, хнык. Это последнее, а то я так все деньги просру. Надежда только на нее, если выпадет повторка, я не знаю, что я сделаю с ней. Да бля. Но у нас остался последний автомат. Я увидела в нем розового зайчика, похожего на меня, я хочу его выбить, поэтому смотрите, как я жестко прохожу. Надеюсь, не случится баг, и он нигде-нибудь не застрянет. Ура, он не упал, он будет только моим, хы. Теперь мы целая команда. Бобик и Жорик. Особо я не знаю, что делать, поэтому будем ждать какой-нибудь движ и идти за ним. А то я не видела в ютубе, чтобы кто-нибудь дольше 5 минут снимал эту идею. Мы решили с Чихарой и пойти на пляж, пока все остальные ученики будут учиться. Мы немного поигрались. Вот Чихару отдыхает, а я хочу пойти поплавать. Через несколько дней будет зима, но все равно море топовое. Я вижу, там что-то лежит, давайте посмотрим. Интересно, это акула или дельфин, надо Чихаре показать. Чихару, смотри, что нашла. Прям около берега дельфин был. Няша, ну ё-моё, как ты вообще его подняла? Оставь его в море, а то он погибнет. Я думала, мы его съедим. Какая ты добрая, дай ему хотя бы до зимы пожить, а на Новый год подумаем. Окей, пойду положу его. Мы с Чихарой еще немного покупались, поели мороженого, и думаем сейчас ко мне домой пойти, а там что-нибудь поделаем. Мы пришли ко мне домой, будем сейчас в карты играть, в камень, ножницы, бумага, ну и телевизор посмотрим. Мы с Чихарой захотели поиграть в камень, ножницы, бумага до 3, кто победит, то проигравший должен покупать плюшевого мишку из магазина одежды. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три, бумага. Камень. Хи-хи, я победила. Это еще не все. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три, бумага. Теперь я тебя победила. 1-1. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три, бумага. Камень. Я опять тебя победила. У нас еще есть одна карта. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три, бумага. Камень. Хи-хи-хи. Да блин. Ну ладно, Чихару, так сильно не переживай, давай я тебе бургер сделаю. Давай, я буду рада. Тогда, когда покушаешь, пойдем мишку мне покупать. Окей. Ну держи, еда поднимает настроение. Thank you.
Все, погнали мне мишку покупать. Ладно, ладно, бери. Ура, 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 ура. Извините, а сколько этот мишка стоит? Вообще он стоит $8, но ты такая хорошенькая, то сделаю тебе скидку, отдам за $5. Ой, правда, спасибо. Чихару, мне что так кушать хочется, а давай поедим в кафешке. Давай, я тоже голодная. Все, мы пришли, Чихару, а что ты возьмешь? Я вот вафельку возьму. Я пока что не знаю, ты пока покупай, я подумаю немножечко. Окей. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Обычно в это время спят маленькие малыши, но мы есть малыши, поэтому мы будем спать тут, ведь тут большая кровать. Мы спали примерно час, и сейчас идет снег, кайф. У нас появились силы, и мы хотим поиграть с кем-то в прятки, сейчас пойдем искать нашу жертву. А привет, давай поиграем в прятки. Привет, а ты отстанешь от меня? Да отстану. Тогда иди прячься, я буду считать. Только не подглядывай. Окей, окей, главное иди прячься. Давай под лестницей спрячемся, она нас точно не найдет. Давай. Мне кажется, тут идеальное место, тут даже хавчик есть, ну мы точно выиграем. Полностью с тобой согласна. Няша, уже прошло 3 часа, мне кажется, что про нас забыли. Мне тоже так кажется, давай выйдем посмотрим. Блин, она нас походу обманула, потому что уже все уходят из школы. Блин, а что будем делать? Я придумала, завтра утром сделаем. Так, а что ты хотела? Увидишь? Да блин, весь кайф обломала дура. На этом все, неплохо получилось видео. Ну ладно, не забывайте подписаться на мой телеграм-канал, на этот канал, и поставить лайк, пожалуйста. Всем спасибо за просмотр. С вами была Няша, всех люблю, всем пока-пока.